вылезай оттуда, а то упадешь. Все мы нянчимся со своими родителями. Вы ее сестра? Нет, дочь. Она живет в свое удовольствие. И хоть трава не расти. Да она пьяна. Нет, мы с Луи хотели вам кое-что сказать. Я беременна. Я стану бабушкой. Вы ведь его не оставите? Вечно она шутит. Когда ты перестанешь дуться на меня, твоя дочь станет мамой. Что может быть прекраснее? Вот это, например. Теперь называть тебя бабушкой? Только попробуй. Давай по рюмашке. И часто ты это делаешь? Сплю с бывшим мужем спустя 20 лет? Нет, не часто. Что с моей мамой? Ваша мать беременна. Что? Что? Забеременеть вместе? Так необычно. Просто супер. Я знаю, у меня нет слов. Как можно быть такой безответственной? Уйди, я ей врежу. О-о-о-о, с Рождеством. О-о-о. Я жду ребенка. Это невозможно. Возможно. Да нет. Да, да. Хотя бы иногда думала, сколько тебе лет. Я злюсь не потому, что ты ждешь ребенка, а потому, что ты ребенок. Это мать ее. В жизни всегда есть место случаю или приключения. Ой, мамочки. Стало быть, мать моего внука будет еще и сестрой вашего ребенка. Вот именно.